Часто клиенты, приходя в магазин или общаясь по телефону, спрашивают, а на ценнике цена под ключ? И понятное дело, что установка камина – это комплексная работа, которая включает в себя дымоход, конфигурация и вариант которого может быть разный и отличаться по выходу через стену или вверх, и по количеству материалов. Изоляции за печью могут быть разные материалы. Также работа по установке печи, это тоже она рассчитывается отдельно. И невозможно под конкретный объект рассчитать комплексную цену. Поэтому, как правило, то, что вы видите на ценнике, это, понятное дело, цена за конкретный отопительный прибор. И если вы хотите рассчитать цену под ключ, вам нужно сообщить нам параметры вашего дома, и наши специалисты это все сделают персонально для вас.